Ассаламу алейкум, Хормейля, Чарчаместармы. Здравствуйте, всем привет. Вот, сегодня уже вторые сутки работаю. Сейчас я загрузился клиницам. Еду к клиенту. У меня там уже чуть-чуть сейчас вода вытекает, все. И поеду. Так. У нас здесь хорошенький намечается дождик, не знаю. Ветер очень сильно поднялся. Везде пыль. Считаю, ветер откуда-то пошел. Такой сильный ветер идет. Даже деревья, смотрите, облокачивается.